все знают, Нильс — это я, а это стая, моя семья. Меня все любят, и я люблю птиц и животных в любом краю. Ну что за Нильс, я могу с мечтами к солнцу полететь и на лету со всеми вместе хором спеть про то, что Нильс, хотя и мал, зато удал, зато не глуп, и все вокруг его друзья, и потому так счастлив я. Молодец, Горго, ты просто настоящий король. Давай, Мартин, проглоти 3. Глотать мух? Фу, ни за что. Прыгай ко мне, Нильс! Ака, Мартину нужно выпить воды, у него икота. Найди нам воду, Горго. Вижу озеро! Летим! Почему здесь так подозрительно тихо? Кажется... Орлы! Орел нападает! Орел! Скорее в укрытие! В линию и за мной! Скорее, Мартин, сюда. Мы в ловушке. Ух, чуть не попались. Успокойся, Ака, это я, Нильс. Большой плохой орел улетел. Но куда? Далеко. Я не вижу. Горго, будь моими глазами. Подойди и посмотри. Они танцуют, мило. О, ты уверен? Они не танцуют, Горго, они на страже. То есть ждут, когда кто-нибудь появится. И этот кто-то, Мартин и Пушинка. Должно быть, они прячутся поблизости. Мы их спасем сейчас же. У нас нет выбора. Мы атакуем этих хищников вместе. Да, они опасны, но нас больше, чем их, и мы должны... Отличная идея, если хочешь стать ужином. Ты видела их когти. Нильс, обычно ты нетерпеливый, а сейчас ты против, испугался. У меня есть идея получше. Ребята, мы отправим к ним крота. Нет, я боюсь этих маленьких грызунов. Нет, Горго, кротами еще называют шпионов. Притворимся, что мы заодно. Войдем в доверие, а затем спасем Мартина и Пушинку. Ясно. Нет, ничего не ясно. Как мы это сделаем? Мы же не орлы. Мы гуси. Кто, я? Почему я? Ты сильный и умный. И я научу тебя, как быть орлом. Пик-пок-флоу, орел! Давайте превратим этого гуся в большого сильного орла. Да. Думаешь,
Думаешь, они все еще там? Чтобы узнать это, надо выйти наружу. Но здесь мы в полной Без безопасности. еды мы не продержимся здесь долго. А лицом к лицу с этими чудовищами продержимся? Нет, мы дождемся Нильса, он придет и поможет нам. Чем дольше ждем, тем меньше сил остается на то, чтобы улететь отсюда. У нас здесь нет ни воды, ни пищи. Ну, мы можем прорыть другой выход или... Следуй за мной. Если мы полетим быстро, у нас есть шанс спастись. О, две очень аппетитные гусыни. Я такой голодный. Что ж, сойдет. Смотрите, там орел! Хотя, может быть, еще не совсем. Он будет чувствовать себя сильнее и увереннее, если ты поведешь его, Нильс. Тебе нужно пойти с ним. Но, разумеется, так, чтобы орлы тебя не видели. У меня идея. Мое крыло! Ты в порядке, Мартин? Да, Пушинка. Это просто небольшой спазм. Все хорошо. Сейчас пройдет. Мартин? На самом деле, снаружи орлы, они такие... Мне тоже страшно. Но вместе мы справимся. И знаешь, почему я так уверена? Потому что я вместе с очень отважным гусем. Да, нужно мужество, чтобы признать, что страшно. Ты права, Пушинка. Мы не позволим каким-то наглецам напугать нас. Эй, там что-то движется! За мной! Они нас заметили. Что делать, что делать? Будь орлом. Ты кто? Что здесь делаешь? Я Горга. Я орел. И я летаю. Это наша территория, так что собирай свои странные перья и летай где-то еще. Заставь их приземлиться. Покажи себя крутым. Да бросьте, мы же орлы. Сядем на полянку и все обсудим. Ай. Меня зовут Бета, он Альфа. Что с твоими перьями? Они странные. Это гусиные перья, то есть королевские. Я король орлов. Король? Король? Да, потому что одним махом ловлю двух мух. Нет, гусей. Я проглотил двух гусей за раз. Так-то. Что? Правда? Эй, а мы ведь тоже двух поймали. Нет, там нет гусей. Есть? Они в ловушке. Нет, мы не знаем его и ничего не покажем. Но ведь он король. Если не покажете мне гусей, значит никого не поймали. Вот так. Эй, ты назвал меня лжецом? Я покажу тебе, они прямо здесь. Отлично, Горга. Лети с ними, а я буду наблюдать. Ты уверена? Они улетели? Да. Давай вытолкнем камни и выберемся отсюда. На счет 2. Это Горго. Горго! Сюда! На помощь! Горго! Так, почему эти гуси называют тебя Горго? Да нет, нет. Я собираюсь не помочь им, а съесть их. Два вкусных сочных гуся. Я голоден, они для меня. Горго стал орлом. Эй, что ты делаешь? Король ты или нет, это наши гуси. Эй, я здесь. Поймайте меня. Так, ерунда, ты даже летать не можешь. Он мой. Давай, Пушинка! Он у меня! Ой, Мартин, я за тебя. Ты должен... Отпусти его. Как больно. Он король орлов, да? Я так не думаю. И с кого мне начать сейчас? С серого или с белого? Альфа-бета, оставьте их мне. Я ваш король. Правда? Что с твоими перьями? Предатель! Ты больше не наш друг! Где Нильс? Он был с тобой! Ты съел его, да? Я никого не ел. Эй, старый друг, я здесь. Что? Нильс? Ты жив? Я же не орел.
Я сейчас крот. Ты не дал сказать. Я притворился орлом, чтобы спасти тебя и Пушинку. Вы видите, что мы здесь, а? Так ты крот, а не настоящий король орлов. Лжец! Какой ты пример подаешь орлам? Горго защищает своих друзей от таких злодеев, как вы. Что плохого? Друг гусей, это же не король, это позор всех орлов. Я покажу, кто здесь король. Стоять! Приказываю, стой! Человек-букашка отдает приказ орлу, и почему я должен тебя слушать? Потому что я вовсе не человек. Я могущественный эльф. Моя сила безгранична. Нет, стой. В доказательство я изменю сейчас сознание этого орла на сознание гуся. Вот, смотрите. Пик, пок, флок, флус. Пусть орел ведет себя как гусь. Это отвратительно. Так, кто следующий? Ладно, мы улетаем. Мы спасены! Троекратный ура Нильсу! Гип-гип! Ура! Гип-гип! Ура! Видели бы вы, как они улетали, как ракеты. Что ж, первый раз гуси прогнали орлов, а не наоборот. И Мартин был очень и очень смелым. Я рад, что все закончилось. Изображать орла совсем не для меня. Эти ребята отвратительны и думают только о еде. О, мухи, как отвратительно. Ни за что не стану их есть. А ты уверен? Я могу помочь тебе стать настоящим диким гусем. Пик-пок, флок, флус! Я хочу быть утонченным фермерским гусем, который зерна.